Почемучкины книжки. Сколько глаз у стрекозы? Кто в темноте видит? Когда ты лучше видишь, днем или ночью? Конечно, днем, когда светит солнце, когда светло. Ночью при луне и звездах в темноте люди видят плохо. А ведь есть такие животные, которые днем предпочитают спать, а пищу добывают ночью. Взять хотя бы кошку. Вот она лежит на диване и мурлыкает. Ты, конечно, не раз любовался ее зелеными глазами и заметил, что в темноте они светятся. Почему? У кошек в глубине глаз есть слой серебристых кристалликов, похожих на зеркальце. Это зеркальце как бы усиливает свет, попадающий в глаз, поэтому и могут кошки видеть ночью при слабом свете. Зато дневной свет слишком ярок для кошачьих глаз, от него приходится защищаться. Посмотри на кошачьи глаза в солнечный день и увидишь, что зрачки в них стали узкими, как щелочки. Они пропускают в глаз совсем немного света, а кошке свет кажется сильным. Зеркальце его увеличивает. Днем кошка видит глазами-щелочками, а вечером или ночью зрачок у кошки большой и круглый. Он вбирает в себя свет до последнего лучика, и глазное зеркальце свою работу делает. Поэтому кошки хорошо видят в темноте. Как и человек, кошки умеют различать цвета. Но получается это у них не так хорошо. Восприятие цвета у них слабее, менее контрастное и яркое. Посмотри на кошачьи глазки и догадайся, какая кошка находится в темноте, а какая в сумерках, а какая на ярком свете. Но не только у кошек такие глаза. Уши на голове нужны филину не только для украшения. Благодаря им птица способна улавливать звуки в несколько раз лучше совы, у которой, кстати, таких ушей нет. Однажды на юге в заброшенном доме поздно вечером я увидел странную ящерицу с огромными глазами. В полутьме она бегала по стенам и охотилась на мух. Это был геккон. Я решил его сфотографировать. Тихо-тихо подобрался, нажал на спуск, и ящерицу на мгновение озарила яркая, как молния, вспышка фотолампы. Гекконы способны карабкаться по крутым склонам, взбираться по гладкой стене с поразительной скоростью и даже бегать вверх тормашками по потолку. Этого геккона на фотографии сняли в сумерках, но без вспышки. Вот почему у него расширенный зрачок. Но что такое с моим гекконом? Только что я видел у геккона глаза с круглыми черными зрачками, а сейчас после вспышки зрачки стали узкими, причудливо вырезанными щелочками. Значит, гекконы защищают глаза от яркого света совсем как кошки. Ведь они тоже ночные животные. Также меняется зрачок у некоторых акул. Когда они плавают глубоко под водой, где всегда полутьма, зрачок у них круглый. Но если акула поднимается к поверхности, к свету, зрачки ее сужаются совсем как у кошки или геккона. Чем глубже погружаешься в воду, тем меньше там становится света. Для того, чтобы лучше видеть, глаз акулы имеет особый отражающий слой, который называется тапетум. Расположен этот слой позади сетчатки и направляет прошедший сквозь нее свет обратно, чтобы он еще раз попал на светочувствительные клетки. Это во много раз повышает остроту зрения, особенно в условиях недостаточной освещенности. Кто видит и в воде, и в воздухе?
Наверное, летом, купаясь в море или речке, ты пробовала открывать глаза под водой. Смотришь вокруг и видишь не водоросли и камни, а расплывчатые зеленые и бурые пятна. Ведь наши глаза могут хорошо видеть только в воздухе. Рыбы те видят только в воде. А как же те, кто живет на поверхности воды? Вот по воде носится кругами стайка маленьких и блестящих жуков-вертячек. Если они замечают, что к ним подбирается рыба, они выпрыгивают из воды. Если ими заинтересуется какая-нибудь птица, они удирают в воду. Как же они ухитряются видеть одновременно и в воде, и в воздухе? Дело в том, что с ними произошла совершенно удивительная история. Каждый глаз у вертячек разделился на половинки. Нижняя половинка глаза ушла под воду и смотрит на рыб, а верхняя глядит в воздух. Жук стал четырехглазым. Несмотря на то, что жук-вертячка живет под водой, дышит он так же, как и мы, воздухом. Ныряя, жучок увлекает за собой на заднем конце брюшка небольшой пузырек воздуха. А еще есть на свете рыба-четырехглазка. Живет она в Южной Америке, плавает по поверхности воды, и ей тоже нужно подглядывать и вверх, и вниз. Вот и стали у нее глаза двухэтажными. Верхняя их половина смотрит в воздух, а нижняя под воду. На Земле есть и другие рыбы с необычно устроенными глазами. Живут они у Атлантического и Тихоокеанского побережья Америки. Ученые дали им такие названия: мексиканская минерпа и галапагосская диалома. Эти маленькие рыбки удивительно проворны, и когда наступает отлив, начинают прыгать по морским скалам в поисках заполненных водой расщелин. Укрывшись в них до ближайшего прилива, они располагают свое тело вертикально, выставив из воды часть головы. Глаза у них поделены, так же, как и у нашей знакомой четырехглазки, но не горизонтально, а вертикально, что и позволяет им, находясь в вертикальном положении, наблюдать за происходящим и под водой, и над водой.